Вы здесь просто вот так поделись на самую главную. не <клес> нужны. Деньги. Нет. Деньги. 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 Жінка і орко. Жінкою орку, блядь. Ти моркуєш. Слухай, я ту морку почав блядь, вагонами, блін. То все з цукром, зі сметаною. Бі? Я в день міг, я не знаю, скільки, сам собі чистив і так їв. Коротше, закінчую я. а, І пішли ми на канікули. Закінчую я другий, перший курс і перейшов на другий, типу в 10 клас. 1 вересня я прийшов, стояв третій ззаді. 1 вересня прийшов, посунув п'ятий спереді став. 20 см за літ. Метр п'ять метр сімдесят п'ять, а мені ще 2 см. І все. Чи 2-4 сантиметри? Ну да я хаба. Але мені я просто так думав, що то за те, що я курю. А може то так, знаєш, кротка, що куплю такою. Щоб тиждень штани, на то злобі, то може чорну.

Дихаємо, ні. Блядь, ти ти, ти можеш сказати. Да, ну що не снайпер, ну ви дорого ти чо? Ти чого картеч? Дивидж зі звідку сторону, блядь. Ну бля. на поле. Накладайте на горб, понял? Там Даже видно, як лежав і де схвол був. Так, наші ставили. Знаю, що ми питало, що бачили снайпер? Плюшку. Алло. Ну дивило щоб кров витікала. Вот в результате у нас такая штука получается. Сверху мы можем еще давить повязку. Все, мы запунили. Полиэтиленовый кулек. Обгорка ветерок. Самое главное задание, чтобы вы запунили потрапляние в песню, потрапляние воздуха в все дырки. То же самое, без посреднего. Нашли его опер. Я пошел далее. Тобто, если у меня будет в кровь, она вытащит. Якщо він прийде якось тями і не буде розуміти, захоче постріляти по периметру, він застрелить нас, якщо ви пішов вперед. Зрозуміло. В травні місяці, підможні, в травні місяці була історія, коли 95-й попало там в Кузаєв, там краще було там 40 з чимось поранених, і один спеціаліст санників, він весь час намагався стріляти. Потом пацаны альфачи эти тут минували, ну и казали, ну, они сказали, что мы могли его разбройти. Вот, мы сняли рожка, с патрон с патронника, а он сейчас час прокидался, и тут поднимал автомат, и помогался стрелять. И у него автомат забрал только уже в вертушке. Ты прелесть просто. Прелесть. прелесть. А, Чапки на картах. смотри. Видел комбата Гопника? Гопник. Это... <laughs> Глянь. Где? Вон Компат. Компат Гопник. Обожаю собаку, вообще обожаю. Меня. <laughs> Я тоже, котов нет. А Я собак... позвоню? А, конечно, конечно, позвоню. позвоню. <laughs> <Не то. смех> На АТО будешь звонить, да? Кот, э, Саня, кот. Что кот? За лапу свою покусал. <laughs> Алло. Ты короче его замок, <кхи> Да так. шею сломал. Он задолбался. Он задолбался, как дал. А ха ха Он ха как раз для томления самый раз. С рукоятками они уже поплавили. Поплавилась, <могут> <пламывалось> то <плук> на другую крышку здесь жили. <плук> так, аккуратно тут. Будет за ночь ракеты, да, за последние пару часов. Олег, Олег. <плук>

Ну я тут попасному живу. Якщо попасному не були, попасти. Смотрите. Там плит сидит все. Багато людей. Багато людей. Багато. Ну, це ін'єкцій. Ребята, все тут присутствуют, все поели. Рустам, у тебя справа про холодный? На углях про холодный. Вот на углях. Я сейчас за дюночком танчу. Дашь мне дальше. Доброе утро, Да, парни. Ага. Лихо. Сейчас, сейчас, мы, сейчас да, еще. А есть еще 3, 2, 3. такая фигурация <звук> <звук> Мне <говорит> это здоровый не нравится. Не я бы тебя... вот давай здоровый взял. Вой Второй номер. Второй. Тогда что? Здоровый батя. Шорты его пусто. А что, я подтяжки натянул. <говорит> это 308. <говорит> да, там приготовился. А, это написано. А, Подписано для того, да. чтобы я мог знать, что там... все. Короче и с тобой, если ты убой, то мне надо брать хлопчушку, блядь, не все чемоданы за тобой убоишь.